Хозяйство Петимат Джандиговой раскинулось на 15 сотках земли. Женщина с особой теплотой демонстрирует каждую выращенную культуру. Сажала и сеяла сама, ухаживала за каждым ростком, пока стебли не окрепли и не дали плоды. Картофель, лук, помидоры, огурцы, тыква, болгарский и острый перец, чеснок и многое другое. Со всем фронтом работ справляется одна. Выезд специальной комиссии Минсельхоза региона проходит в рамках второго этапа конкурса на лучшее подсобное хозяйство. Все фиксируют на видеокамеру. В объектив попадают ягоды, плодовые деревья, овощи, а с этого года и цветы. Мало кто знает, что в рамках этого конкурса уже входят и цветы, поэтому мы в этом году решили внести изменения в свое постановление и внести тоже цветы для участия в конкурсе. Конечно, в этом хозяйстве очень разнообразие цветов. Все, что можно было посадить из цветов, в этом дворе уже посажено практически, уже не говоря уже о самом огороде и культурах, которые высажены в этом огороде. Ну вот мы видим у Петимата во дворе посажены, да, физалия, розы у вас растут. Роза, лилии, розы. Пионы. Пионы у нее цветут, кустарники у нее есть. Далее члены комиссии направились к хозяйству Таибат Евлоевой. Она встречает нас во дворе, приглашает в дом на обед, продукты все с огорода. Комиссия насчитала более 40 наименований культур. Они высажены аккуратными рядами, все ухоженно и красиво. О конкурсе, инициированном главой региона, узнала случайно. Долго думала и наконец-то решилась. Конкурс объявите, декреты, конкурс, он собой бежит. А он мش тхайнет оз участвовать ди ещёльки. Что цацнин, тогда нет, был weekend. Диспетчер was билет ждал кучметишки. Цеге школ хайн дети, адмудах татхаяла царсон хат. Что цацна голда хайна, что мазна бигалай. Арвас цац гаргалёло медиви. Саяха азбуал бер. Зангиош хандец, бешек хожиш хайважаи. Гел онурик ve adol çıkan davin van hanut soğandan hat toynanız tsbişir hatı doğdu şadı olsun. Сахалндахта, да, стройно. 80-летняя пенсионерка делится. Огород занимает много сил, но здесь она находит душевный покой, видя, как внуки срывают созревшие плоды с деревьев. Бывают дни и не очень. Недавно из-за сильного града чуть не погиб урожай огурцов и помидоров. Следующая конкурсантка Тамара Яндиева проживает по улице Комсомольская, но дома ее не оказалось. Гостей встретила невестка. Огород разделен на 2 участка. В основной части кукуруза, картофель, тыква, фасоль. В малом палисаднике капуста, огурцы, помидоры 4 сортов, редис, плодовые деревья и ягоды. Так как у меня свекровь, она выросла с бабушкой своей, она все это знает. Она рассказывает очень много таких историй, и она знает, что лучше для картошки, что лучше для кукурузы. Наверное, все-таки нужно уметь это все делать, потому что я в этом ничего не понимаю, и вместе с ней она нам рассказывает, и она больше старается вести порядок, уход за этими культурами. А вы, в свою очередь, набираетесь опыта? Я надеюсь, что я набираюсь опыта, да, потому что земля у нас большая, а, как мы знаем, экономическая ситуация в стране не очень, поэтому своя культура, свое возделываемое хозяйство – это все же лучше, чем покупное.
Второй этап конкурса начался 25 июля. Проведя оценку хозяйств, им предстоит отобрать 23 финалиста. Всего на участие было заявлено более 200 хозяйств. Экспертами при определении итогов будут учитываться такие критерии, как разнообразие выращиваемых культур, условия и ухоженность приусадебных участков. Этот проект увеличит интерес населения к сельскому хозяйству. Каждому участнику мы выезжаем, обязательно делаем свой видеоматериал, чтобы завтра в комиссионной сессии обсудить весь этот материал. Отсняты мы практически уже, за исключением Назрановского района, отсняли весь свой материал, а далее уже комиссионно будем выбирать, рассматривать все материалы, которые мы отсняли, и уже будем выбирать участника конкурса. Подведение итогов у нас еще до конца середины августа осталось время, мы будем подводить итоги ближе к числу 25-27. Будут уже окончательные результаты данного конкурса. Все участники рассчитывают попасть в финал конкурса. Они получат дипломы и денежные призы. Главный за первое место 500 000 рублей, второе 300 и третье 200 000 рублей. Ну а по 50 000 рублей получат последующие 20 мест. Адам Мережков, Мухаммад Белакиев, Новости 24.